O dönemde tabii yakın olmuş, Atatürk'e çok yakın olmuş, Atatürk'ün sofrasında bulunmuş. Bugün bütün Türkiye'deki tarih öğrencilerin ilk öğrendiği hoca Zeki Velidi Togan'dır. Osmanlı Türkçesinde bu gibi şahsiyetlere sahibi seyfi kalem denir. Yani kılıç ve kalem sahibi. Он воин и ученый, подобно великим персонажам тюркской истории – Улугбеку, Бабуршаху, Мухаммеду Шейбани-хану, которых изучал. А когда умер сам, то стал с ними в один ряд, чтобы самому быть объектом изучения и всеобщего уважения. Заки Валиди был человеком стальной воли. Это его главнейшее качество. Он никогда не уклонялся от борьбы и никогда не прекращал ее, не добившись результата. Он в буквальном смысле выполнял наставления пророка Мухаммеда. Работайте так, будто бы жизнь ваша бесконечна, и молитесь так, будто бы живете последний день. Эти строки написал Тунжер Байкара, ученик и биограф Ахмед Заки Валиди Тагана. Аул Кузян, Ильчик Темировской волости, Стерлитамакского уезда Уфимской губернии, ныне административно находится в Ишимбайском районе Республики Башкортостан. Той самой республики, основателем которой будет мальчик по имени Ахмед Заки, родившийся здесь 10 декабря 1890 года. Семья Ахмед Заки Валиди представляла собой типичный образец башкирской интеллигенции начала XX века, духовным миром которой было причудливое сочетание вековых устоев суфизма и мусульманского либерализма. В их доме с одинаковым интересом читают газету «Тарджиман», рупор исламского модернизма, и творения Джалал ад-Дина Руми, Алишера Наваи, Ахмеда Ясави. Отец – сельский имам Ахмед Шах, учит юного Ахмед Заки чтению Корана и арабскому языку. Мать Уммуль Хаят читает ему персидские поэмы. Много лет спустя иранский шах Реза Пехлеви спросит у Валиди: «Где вы обучались персидскому языку?» Тот ответит: «У матери». «Разве ваша мать персиянка?» – удивится шах. Ve ilk dersimiz, hoca derse girdi. Çocuklar, eğer iyi bir tarihçi olmak istiyorsanız İngilizce, Fransızca, Almanca, Çince, Rusça, Arapça, Farsça. Önce bu 7 dil, sonra tarih dedi. Отец Валиди, Ахмед Шах Мулла, был мюридом, то есть послушником шейха Зайнулы Расулева, достигшего высшей ступени мистического пути познания и поэтому носившего титул «Полюс времени». Провидец сразу разглядел в сыне своего мюрида Ахмед Шаха нечто необычное и устроил ему ряд испытаний. Например, дал ему денег с тем, чтобы посмотреть, на что он их потратит. Когда Валиди купил книги шейха Газали, Льва Толстого и турецко-французский разговорник, шейх прилюдно похвалил его. Валиди впоследствии писал: «Если бы не внимание и ласка высокочтимого шейха, кто знает, может быть, и я в свои 15 лет, как и многие другие мои сверстники, стал бы обычным приказчиком у богатых торговцев». Заметив перемены в своем сыне, мулла Ахмед Шах решил женить его. Наступил критический момент. Женившись, он навсегда остался бы в своей деревне и не исполнил того, для чего был предназначен. Но, к счастью, он умел быстро менять вектор своей жизни. Он сбегает из дома и отправляется навстречу неизвестности. Валиди приезжает в Казань и устраивается в медресе Касымия, сначала в качестве студента, а затем в качестве преподавателя. Попутно слушает курс лекций в Казанском университете. Сбежав из дома, он навлекает на себя гнев отца, но зато вызывает похвалу научного сообщества Российской империи изданием в 1911 году своей первой книги «История тюрков и татар».
Первые же работы Ахмеда Заки были очень высоко оценены именно петербургскими востоковедами, прежде всего Бартлетом, конечно, Игнатием Юлиановичем Крачковским. Работы Ахмеда Заки, конечно, они были для того времени прорывом, да, в научной мысли. Валиди был избран членом Общества археологии и истории Казанского университета и в 1913 году по предложению профессора Катанова был командирован в Фергану для проведения археографических исследований, а в следующем году уже по предложению самого Бартольда и Российской академии наук в Бухару. Он был везучий человек, так скажем. В Фергане обнаружил один из редких списков Кутат-Губерик. В декабре 1914 года Валиди по приглашению Бартольда наконец приезжает в Санкт-Петербург и передает отчет о своей поездке Академии наук. Академик Василий Бартольд пишет, что в деле спасения рукописных произведений польза местных ученых, пользующихся полным доверием населения, очевидно, что неопровержимо доказывается экспедицией Валидова. Сказав это, он открывает начинающему ученому дверь в большую науку. Но Валидов, как обычно, на ходу меняет вектор движения и открывает совсем иную дверь – дверь в большую политику. В 1915 году Валиди избирается помощником в мусульманскую фракцию 4-й Государственной Думы. Он вновь прибывает в Петербург и окунается в перипетии межпартийных взаимоотношений. Так начинается его политическая карьера. Государственная Дума сыграла выдающуюся роль в формировании либеральных партий, в том числе Союза мусульман, которая по своей программе была близка кадетам, конституционным демократам, выступавшим за ограниченную конституцией монархию наподобие английской и гражданские права всех подданных России. Однако наступил 1917 год, и 300-летняя монархия Романовых канула в лету. В связи с этим мусульмане собрали в Москве первый Всероссийский съезд мусульман, главным вопросом которого было положение тюрко-мусульманских народов в составе будущей России. Татарские либералы во главе с Садри Максуди выступали за культурно-национальную автономию, башкиры, азербайджанцы и туркестанцы – за территориальную. Дело в том, что они считали, что татарский этнос, он разделен на ряд групп родственных между собой, поэтому не считали нужным разделять эти группы между собой какими-то административными границами. То есть, тем более, что позиция унитаристов подкреплялась еще интересами татарской буржуазии и купечества, которое занималось транзитной торговлей, и для них образование неких границ неожиданных, вот создание этих республик, о которых говорили федералисты, оно, в общем-то, угрожало экономическим интересам. Пути мусульманских либералов и башкирских автономистов окончательно разошлись. Валиди стал лидером провозглашенной в декабре 1917 года Башкирской республики, а Максуди – председателем Национального управления тюрко-татарских мусульман внутренней России и Сибири. Татарские политики не учли интересов других национальностей, которых они, так сказать, условно говоря, возглавили в первой половине 1917 года. Поэтому, так сказать, сконцентрировав всю организационную часть вопроса в своих руках, они тем самым фактически и проигнорировали интересы других народов и тем самым их оттолкнули от себя. Валиди в дикой спешке формирует органы власти и полки отдельной башкирской армии. Максуди сочиняет конституцию своей несбыточной в условиях гражданской войны культурной автономии. Валиди и его армия грохочут пушками на фронте. Максуди издает гром бумажных деклараций. Интеллектуал, либерал и выпускник Сорбонны Садри Максуди слишком хотел нравиться, таким же, как он, прекраснодушным интеллигентам. На съезде кадетской партии он заявил, что мусульмане остаются верными ее идеалам, несмотря на то, что кадеты выступали за уничтожение Турции и захват проливов Босфор и Дарданеллы. За это Максуди подвергается жесткой критике со стороны своих единоверцев.
Напротив, Валиди никогда не пытался кому-то понравиться и не шел на сделку со своей совестью, не боясь при этом ярлыков сепаратиста, большевика или националиста, кем так боялся прослыть Садри Максуди. Отрываясь от аморфного тюрко-татарского движения, Валиди вновь меняет вектор своей деятельности на 180 градусов. Садри Максуди после разгона большевиками учредительного собрания впадает в депрессию, оставляет свой пост и уезжает из Уфы в Казань, затем в Москву, затем во Францию в привычную для себя обстановку бесполезного теоретизирования. В это самое время Валиди и башкирское войско храбро сражаются на фронтах гражданской войны. Командующий лично участвует в ряде сражений. Белые, хоть и с оговорками, признают автономный Башкортостан. В сентябре 1918 года в Уфе созывается так называемое государственное совещание, в котором участвуют все антибольшевистские силы России – самарское, сибирское, башкирское, казахское, туркестанское правительство, а также Национальное управление тюрко-татар внутренней России и Сибири, которое ввиду загадочного исчезновения Садри Максуди возглавляет некто Мамлеев. 18 ноября 1918 года адмирал Колчак совершил государственный переворот, провозгласив себя верховным правителем России. Национальное управление тюрко-татар немедленно подчинилось требованию верховного правителя. Валиди же не только не выполнил приказа Колчака, но и организовал выступление в Оренбурге двух башкирских полков с целью ареста атамана Дутова, союзника Колчака. Несмотря на конфликт с белыми, башкирское войско еще 2,5 месяца удерживает фронт против наступающих частей 1-й и 5-й Красных армий, находясь между молотом большевиков и наковальней Колчака. А между тем, посланцы Валидова уже ведут переговоры с представителями Ленина на предмет признания башкирской автономии в случае перехода на сторону советской власти башкирской армии. Валиди опять развернул вектор движения сообразно со сложившейся политической конъюнктурой. По свидетельству очевидцев, Колчак, узнав о переходе башкир на сторону красных, начал рвать свои волосы в отчаянии. Его национальная политика стала либеральнее, но было уже поздно. В башкирском лидере, непримиримом враге большевизма, в тот момент боролись два противоположных чувства. Душа противилась сближению с Лениным и его партией, а разум говорил в пользу этого. Победил разум, победил Валидов-политик. Следствием союза с большевиками стало признание де-юре Башкирской республики, существовавшей де-факто с конца 1917 года. Это событие имело грандиозные последствия для федерализации всей России. Не случайно Валидов считается не только основателем Башкирской республики, но и одним из основоположников российского федерализма. И именно по образу и подобию советской Башкирии были декретированы в 1920 году Татарская ССР, в 1921 году Горская, в 1922 Якутская и прочие российские автономии. Валиди прекрасно понимал, что дружба с большевиками всего лишь тактический ход. Однако, чего не сделаешь ради достижения автономии. Если бы не внес такой вклад Заки Валиди тогда, может быть, развитие России пошло бы по пути унитарного государства. Поэтому мы сегодня должны, когда существует относительно самостоятельное государственное образование, гордиться, что во главе этих вещей стоял наш башкир, наш земляк Заки Валиди Туган. В марте 1919 года он уже в Москве, встречается с Троцким, на короткой ноге с комиссаром по делам национальности Сталиным. Катается с ним на мотоцикле по Москве, а после бесед с Лениным заключает: «Ленин и его соратники считают соглашение с нами явлением временным. В будущем нас, как узбекских мул и финских капиталистов, они отбросят в сторону, а власть передадут в руки членов коммунистической партии, которых выпистуют со временем».
Почему он все-таки пошел на контакт с ними, я считаю, что это была вынужденная мера. То есть Валидов в тот период времени выбрал просто меньшее из зол. В том конкретном случае ему приходилось выбирать между диктатурой Колчака и пролетарской диктатурой Троцкого и Ленина. В тот момент ситуация складывалась таким образом, что большевики гарантировали и предлагали гораздо больше перспектив для Башкирской республики и Башкирской автономии, нежели это сделали Колчак и, так сказать, его правительство. В сентябре 1919 года в Оренбург приезжает председатель ВЦИК Михаил Калинин, чтобы обсудить ситуацию вокруг Валидовской Малой Башкирии. «Автономия Башкортостана – буф для восточных народов», заявляет он на закрытом совещании местного обкома партии. «Мы башкирам не верим, гоним их солдат под Питер. Нам надо играть в их автономию, повсюду пролезать к ним и коммунизмом парализовать их корни». На что один из оренбургских товарищей сокрушенно возражает: «У киргиз нет лица, вокруг которого происходило бы национальное объединение. У башкир есть пророк – Валидов». Да, именно пророк. Подобно библейским патриархам, он не побоялся повести свой народ по неизведанному пути освобождения. И его поступок тогда многим казался неслыханной дерзостью. Он не побоялся взять на себя ответственность, ибо верил в свой народ, а народ безоговорочно верил ему. 20 мая 1920 года он в последний раз встречается с Лениным. Валидов. В марте 1919 года мы приняли соглашение. Оба поставили подписи. Права одной угнетенной нации Востока, хоть и не в полной мере, были признаны. Через 14 месяцев они превратились в прах. Ленин. На каком основании вы поднимаете такие нравственные проблемы? Какой вы революционер? Наше с вами соглашение – лишь клочок бумаги, который никого ни к чему не обязывает. Я серьезно и искренне желаю вашего сотрудничества с нами в общероссийском и мировом масштабе. Но Валиди уже не желал этого сотрудничества. Летом 1920 года он ускользает от всевидящего ока ЧК и оказывается в Баку. Понимая, что его миссия основателя Башкирской республики закончена, он в который раз меняет вектор своей судьбы и отбывает в Туркестан. Теперь он занимается организацией повстанческого движения против Советов в Средней Азии. Военным руководителем маджахедов становится бывший министр Османской империи Энвер Паша, а политическим – Валиди. Его борьба с большевиками длится 3 года, но силы не равны. Энвер погибает, а Валиди в 1923 году покидает Туркестан. Наступают годы скитаний. Непрекаянный странник отправляется в Иран, затем в Афганистан и Индию. Там садится на пароход и отбывает в Турцию. Но у него нет визы, и сойти на берег ему не разрешают. Тогда он принимает решение плыть в Европу. Но где бы ни находился Валиди, его никогда не покидает научный интерес. Находясь в иранском городе Мешхед, в одной из библиотек он обнаруживает рукопись записок Ибн Фадлана, которая станет научной сенсацией и темой его докторской диссертации. Находясь в Париже, он знакомится с ведущими востоковедами Европы и получает лестные предложения о совместной научной работе, особенно из Великобритании. Но Валиди не был бы Валиди, если бы предпочел устроенную жизнь на Западе возможности работать там, где он был особенно нужен. А в tот момент он нужен был молодой Турецкой республике. Zeki ve Togan Hoca 1920 yılların başında Türkiye'ye geldiğinde daha sonra Atatürk de duyuyor. Dünya çapında böyle bir alim hoca. Atatürk davet ediyor. Gel Türkiye'ye. Кроме Валиди, в Турции оказались казанские деятели и ученые Юсуф Акчура, Абдулбары Таймас, Агдас Курат, а также Гаяс Исхаки и Садри Максуди, его противники по политической борьбе в России. O dönemde tabii yakın olmuş. Atatürk'e çok yakın olmuş. Atatürk'ün sofrasında bulunmuş. Atatürk zamanında
kendi akşamleyin sofrasına davet ediyormuş. Değişik kimseleri davet ediyormuş. Ve bu sofrada değişik konular ele alınıyormuş. Atatürk'ün sofrasında hem babam hem de Abdülkadir Bey çok defalar bulunmuşlar. Ve tarih konusunda görüşlerini sunmuşlar. Ататюрк для Турции – Петр I и Ленин в одном лице. Это был великий воин. Еще будучи генералом Османской империи, он сумел разгромить английские войска в ходе Дарданельской операции, инициатором которой был сам морской министр Уинстон Черчилль. По итогам Первой мировой войны Турция, наряду с Германией, оказалась в числе побежденных держав. Некогда могущественная Османская империя была занята войсками Англии, Франции, Италии, Греции и Армении. Началась национально-освободительная война турецкого народа, которую возглавил генерал Мустафа Кемаль-Паша. К 1923 году все оккупанты были разгромлены. Турция отстояла свою независимость. Отношения Валиди и Ататюрка складывались непросто. Один основатель Турецкой республики, другой – башкирской. Один генерал и выдающийся полководец, второй – полковник и военный министр башкирского правительства. Они оба похожи между собой, оба патриоты и поклонники истории. Ататюрк, считая Валиди своим единомышленником, предлагает написать ему книгу, доказывающую, что турки не пришельцы, появившиеся в Малой Азии в эпоху Средневековья, а аборигены тамошних мест. Понятно, что в условиях развала Османской империи востребована очень была идея доказать именно исконное право турок, на территории Малой Азии и Восточной Фракии. Может быть, политически это было с точки зрения кемалийского руководства и оправдано, но Ахмед Заки не участвовал в этой кампании, не пойдя на поводу у сиюминутных политических интересов. За что, как вы знаете, в общем, и в Турции его биография складывалась не самым гладким образом. Но Валиди был настоящим ученым и к тому же никогда не боялся говорить правду в глаза. «Нет, мой паша», — сказал он Ататюрку, — «пусть это доказывает кто-либо другой». И таковые нашлись. Садри Максуди, к примеру, доказывал, что этруски, древние жители Италии, были по происхождению тюрками. Состоявшийся в 1932 году Турецкий исторический конгресс обнажил всю глубину пропасти, в которую катилась историческая наука молодой республики. Заки Валиди с присущей ему прямотой выступил с критикой псевдонаучных теорий Максуди и его сторонников, за что подвергся остервенелым нападкам с их стороны. Я предоставляю участникам Конгресса судить о том, в какой степени соответствует научной основательности и профессорскому званию систематическая бесцеремонность Заки Валиди. Сложным пафосом восклицал Максуди на Конгрессе. Ахмед Заки Валиди был фундаментальным историком. Ахмед Заки Валиди не выдумывал историю. Ахмед Заки Валиди не писал историю ради угода какому-то политическому деятелю. Тунджер Байкара в своей книге «Заки Валиди Таган» пишет: «Если бы историки тех лет не угождали Ататюрку, а говорили бы ему историческую правду, то великий Ататюрк ни за что не воспринял такой теории, которая в короткий срок изжила себя». Не считая возможным более оставаться в Турции, в которой Садри Максуди и ему подобные занимали высокие посты в парламенте и правительстве, Валиди уезжает в Европу. Происходит очередной поворот в его судьбе. Чтобы не терять времени зря, а этого он не любил больше всего в своей жизни, он решает продолжать учебу, так как до сих пор не имел диплома о высшем образовании по причине своей предшествующей бурной политической жизни в России. Он поступает в Венский университет, заканчивает там аспирантуру и приступает к написанию диссертации. А это был колоссальный вклад в историю России и в историю народов Поволжья вообще, тюркских в том числе, Поволжья и не только Поволжья, и Казахстана современного. После признания со стороны европейских ученых он получает звание почетного профессора.
Преподает в Боннском и Геттингенском университетах. Германия стала для Валиди знаковой страной. Здесь завершается его становление как ученого. Продолжение своего научного формирования как ученого он получил в Германии, в их школе востоковедной, тоже очень солидной, очень сильной школы. Спокойная жизнь дает возможность в полную силу заниматься чистой наукой. Но такая наука, оторванная от связи с массами, его не удовлетворяет. 10 ноября 1938 года приходит известие: умер Ататюрк. Противники Валиди теряют почву под ногами и, по словам одного из его друзей, затаиваются до времени по темным углам. 1 сентября 1939 года Валиди поезжает в Турцию. В этот день началась Вторая мировая война. После смерти Ататюрка президентом Турции становится Исмет Паша Иненю, а Валиди становится профессором Стамбульского университета. Потеряв надежду вывести из Советского Союза свою первую жену Нафису, он женится вторично. Его супругой становится Назмия Ханум, происходившая из среды едисанских нагайцев Румынии. Рождаются двое его детей – дочь Исенбике и сын Субидей. Жизнь только-только стала налаживаться, а судьба злодейка уже готовила Валиди новые каверзы. В период Второй мировой войны Турция придерживалась активного нейтралитета в пользу Германии. Но в 1944 году стало ясно, что Третий рейх терпит поражение. И тогда турецкое руководство во главе с Исметом Иненю стало предпринимать шаги по сближению с Советским Союзом. В ответ по всей стране прокатываются студенческие манифестации, в которых ведущую роль играли пантюркисты, видевшие в Советском Союзе главного угнетателя тюркских народов. Власти обвинили их в попытке поссорить Турцию с опасным соседом. Полиция производит аресты националистов, в числе которых оказывается и Валиди. Ахмед Заки довольно критически относился к системе и национально-культурного, и административного строительства в Советском Союзе. И в 1944 году, когда в Турции, опять же, была востребована идея оправдания такого активного нейтралитета в пользу Германии в годы Второй мировой войны, Ахмед Заки продолжал отстаивать убежденно свою позицию, за что и оказался, как вы знаете, в заключении в тюремном, где провел 18 месяцев. Правда, потом был полностью оправдан. Еще до своего ареста Валиди неоднократно выезжал в Германию. Сегодня клеветники Валиди хотят разглядеть в его поездках нечто большее, чем это было на самом деле. Как ученый я привык доверять свидетельствам очевидцев и документам. На сегодняшний день я не видел ни одного документа, где бы эти слухи подтверждались. И вот передо мной лежит книга, одно из самых, на мой взгляд, солидных исследований по этой теме на русском языке. Автор Манько называется «Мусульманские легионы во Второй мировой войне». Это подробная, очень фундированная, интереснейшая, кстати, книга. Ни разу на ее страницах даже не упоминается фамилия Ахмеда Заки, имени Ахмеда Заки. Находясь в заключении, он завершает свою книгу «Введение во всеобщую историю тюрков», которая и до ныне является настольной книгой для турецких историков. Послевоенные годы становятся самыми успешными для Валиди. Ему уже никто не может помешать в осуществлении задуманного. На 22-м конгрессе востоковедов, состоявшемся в 1951 году в Стамбуле, он публично был назван самым великим турецким историком. Но для своей родной страны Валиди как будто не существовал. В 60-е годы началась публикация собрания сочинений академика Бартольда. Однако одна из его работ, а именно 12 лекций по истории турецких народов Средней Азии, в единственном экземпляре хранилась у Валиди. Дело в том, что в 1926 году Бартольд с этим курсом лекций выступал в Стамбуле, а его гидом и переводчиком был тогда Ахмед Заки Валиди.
После отъезда Бартольда машинопись осталась у Валиди, который должен был издать ее на турецком языке. До меня, как говорится, дошло, что рукопись-то у языке Валиди, может быть, и сохранилась, вряд ли он такую вещь потерял. Я написал ему письмо, и он мне любезно подтвердил, что рукопись есть. И он мне прислал оказии. В это самое время в Стамбуле с научной командировкой находился советский тюрколог Андрей Кононов, которому Валиди передал рукопись Бартольда. Talebe çağımızda takdir etmek birazcık zordu. Ancak biz bazen seziyorduk. Çünkü mesela biz bir gün işte dersteyiz. Bir baktık Almanya'dan Profesör Karl Jan gelmiş. Onu da derse getirdi. Derken bir gün bir baktık ki Rusya'dan Profesör Kononov gelmiş ve bizimle beraber bizim yanımıza oturdu ve Zeki Velidi hocamın dersini o da dinledi şeysini. O zaman biz bazı şeyler sezmeye başladık. Работа была включена в 5-й том его собрания сочинений, в предисловии которого было черным по белому написано «Публикуется по рукописи Бартольда», принадлежащей профессору Стамбульского университета Ахмед Заки Валиди Тагану. И далее ответственный редактор и составитель настоящего тома пользуется случаем выразить свою признательность профессору Ахмед Заки Валиди Тагану. Гневу твердолобых большевиков в Башкирии не было предела. И в сущности на этом история бы кончилась, если бы по выходу в свет башкирский обком партии не начал бы, не заявил бы протест против упоминания вот имени Заки Валиди Тагана, почему советское издательство академическое вот, значит, печатает благодарность известному контрреволюционеру там, и так далее в том духе. Но, слава богу, мы уже ожидали всяких там неприятностей, но, слава богу, это особого значения никто этому не придал. Научное наследие Валиди велико. Около 400 научных работ, из них 30 монографий. Почти все были изданы на немецком и турецком языках. К сожалению, на русский и башкирский языки переведена мизерная часть его трудов. В нашей стране Валиди знает как первооткрывателя и комментатора записок Ибн Фадлана. Да, это величайший вклад в науку, однако это верхушка айсберга. Не менее велики его заслуги в изучении истории хазарского каганата, Волжской Булгарии и других тюркских народов и государств. Исследования Валиди открыли для последующих поколений историков множество перспектив. Он только обозначил их, понимая, что его жизни не хватит для реализации всех замыслов. Поэтому он щедро делился своими прозрениями с другими. И вот я думаю, что такого рода заметок, которые стали началом целой цепочки исследований и целой цепочки открытий, Заки Валиди сделал очень много. Он дает благодатный материал своими открытиями источников и своей первичной, как говорят, пионерской интерпретацией, то есть первоначальной интерпретацией, он дает великолепный материал. И к его трудам надо обращаться, обращаться и обращаться. В Советском Союзе Валиди был заклеймен как контрреволюционер, буржуазный националист и пантюркист. Положительный отзыв о нем грозил жестокими репрессиями. Но для других стран он был символом пробудившегося от вековой летаргии Востока, символом свободы и обновления. Его, как почетного гостя, встречают шах Ирана Реза Пехлеви, премьер-министр Индии Джавахарлал Неру, власти Афганистана и Пакистана. Его ученики и ученики его учеников разбросаны по всему миру. Kendi alanında uluslararası bir otorite olmuş. Şimdi mesela ben Japonya'ya gidiyorum. Japonya'da diyorlar ki
Mori hocanın hocasıydı. Japonya'da imparatorun da bir ara hocası olmuş olan Mori Masao babamla beraber çalışmıştı. Amerika'da gene Martin Dixon babamla beraber çalışmıştı. Onun öğrencileri şimdi üniversitede profesörler. O açıdan yalnız Türkiye'de değil, dünyada gittiğim yerlerde onu benden farklı bir açıdan tanımış insanların öğrencileriyle de tanışmak nasip oldu. Валиди опережал свое время. Многое из того, что он писал 30, 40, 50 лет назад, становится понятным только сегодня. Zeki Velidi Togan'ın Türkiye'de değeri, kıymeti yeteri kadar bilinmemiştir. Ama yurt dışındaki bütün kongrelerde Zeki Velidi Togan hep bir üstad olarak el üstünde tutulmuştur. Mesela 1950'de Hindistan'da yapılan Şarkiyat Kongresi'nin adeta bir numaralı kıymetli konu Togan olmuştur. Он был тяжело болен. Однако в силу своей чрезвычайной подвижности уже на следующий после операции день встал на ноги. Кто-то из друзей упрекнул жену Валиди, что, мол, нельзя было ему разрешать нарушать постельный режим, на что Назмия Ханум только вздохнула. Сталина он не слушался, Ататюрка не слушался. Меня, что ли, будет слушаться? Türkiye'de 3 büyük tarihçi vardır. Hem tarihçiliği hem siyasi yönleriyle bütün dünyada tanınan 3 kişi vardır. Bunlardan bir tanesi Ziya Gökalp'tir. İkincisi Fuat Köprülü'dür. Üçüncüsü Zeki Velidi Togan'dır. Смерть Валиди в 1970 году знаменовала собой конец русской дореволюционной школы востоковедения. Вслед за Бартольдом и Минорским из жизни ушел и Заки Валиди Тоган. Откликнулось научное сообщество на скорбную весть. Дело Валиди сегодня продолжают его многочисленные ученики. Zeki Velidi hocamın en büyük özelliği insan olarak başka insanları sömürmemesi, başka insanların emekleri üzerine konmaması, her şeye kendisinin yapması, kendisinin çabalamaya çalışması. Ben burslu değilim. Ben kendi cebimle Tayvan'dan geldim. Onun için o da bana bir burs çıkardı. İstanbul Üniversitesi. Çok değil ama hiç olmazsa bana da yardımcı oluyor. Öyle. Bakıyor, ara sıra beni de davet ediyor evine. Hanımıyla bizle beraber konuşuyoruz, yemek yiyoruz diye. Yani sözün kısacası öğrencilerine çok iyi bakıyor. Böyle. Togan bir taraftan tarih yapmıştır hayatında, bir taraftan da yaptığı tarihi yazmıştır. Судьба Валиди является наглядным доказательством торжества истины. Неудобные власти придержащие своей прямотой, нежеланием подлаживаться под генеральную линию, долгие годы он был гоним. Но время все расставляет по своим местам. 2010 год Международной организацией тюркской культуры «Тюрксой» был объявлен годом Ахмед Заки Валиди. Именем Ахмед Заки Валиди названы улицы в городах и селах не только Башкортостана, но и Узбекистана, Азербайджана и Турции. В дни проведения международной конференции, посвященной 120-летию Валиди, одному из парков турецкой столицы Анкары было дано его имя. Покидая пределы России в 1923 году, Валиди написал прощальное письмо башкирскому народу, которое нужно понимать как его политическое завещание. Если бы в 1917-1922 годах мы не воспользовались возможностью подняться на борьбу и остались бы без движения, то нам трудно было бы воспользоваться такой же возможностью в будущем. Валиди понимал, что Россия рано или поздно встанет на путь построения подлинных федеративных отношений, без которых невозможно гармоничное развитие народов и ее населяющих, невозможно существование самой России, ибо ее предшествующий опыт показал несостоятельность гипертрофированного централизма.
Свое прощальное письмо башкирскому народу он заканчивает следующими словами. «Совершенные нами дела, так же, как и дела Карасакала, Батырши, Салавата, оставят после себя великие воспоминания». И это истинная правда.